Всем привет, с вами Лера, и сегодня я сниму видео про то, как я пою песню «Я, наверное, птица ручная». Так, давайте начнем. Я, наверное, птица ручная, только вот нет рук для меня. И страна моя небольшая, или большая, но не моя. Птицей пролечу, не поймаешь, улечу, взмахнув я крылом. Ты меня еще ведь не знаешь, ты меня узнаешь потом. Пролечу я над господами, господа, вы мне не семья. Вы меня не трожьте руками, ваши руки не для меня. Крылья обломатенькие птицы, может каждый, кто не летал, кто никак не может смириться, кто летать мечтал, но упал. Ну это было все. Всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.